Мир вам, дорогие друзья! Мы приветствуем вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. По Его любви и милости мы вновь у ног Его. Мы вновь продолжаем изучать драгоценную весть праведности по вере. Мы продолжаем изучать книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда. Боже дорогой, мы молим и просим, чтобы Ты благословил нас сейчас, чтобы Ты вел и направлял нас, чтобы полностью всем руководил, и чтобы здесь прославлялось Твое святое имя и истина, как она есть во Христе Иисусе. Аминь. Итак, мы с вами на прошлом занятии разбирали таблицу и сравнивали человеческую любовь или человеческое понятие о любви с любовью Божью, агапе. И увидели вот эти противостояния, да, противопоставления. Поэтому мы можем понять нашего брата, апостола Иоанна, который говорит, что Бог есть агапе. Мы говорили, что агапе – это любовь, которая не требует своего, любовь, в которой нет никакого эгоизма, это любовь, которая служит. Это любовь Божья. Нам ее тяжело понять, потому что мы ее не имеем, потому что мы рождаемся эгоистами в этот мир. Но именно эту любовь мы должны понять как церковь. Именно эту любовь мы должны принять. Потому что не приняв этой любви, мы не сможем понять послание к Ладикии. Мы не сможем уверовать так, как Бог хочет, чтобы мы верили и полагались на Него, потому что, приняв эту любовь, только приняв эту любовь, мы сможем иметь ответную любовь на то, что сделал для нас Господь. И это утвердит нас в Боге, это утвердит нас в Его Слове. И поэтому вот хочу прочитать: «Бог есть агапе, и кто не любит агапе, тот не познал Бога. Но всякий любящий агапе рожден от Бога и знает Бога. Агапе до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда. В агапе нет страха, но совершенное агапе изгоняет страх. Боящийся несовершенен в агапе. Никто не может изобрести или породить такую любовь из человеческого источника». То есть вновь, да, в нас нет такой любви, мы ее не знаем. Поэтому эта любовь к нам может прийти только от Бога, нам ее нужно принять. И эта любовь, так же, как это было во времена апостолов, она перевернет мир вверх дном еще раз, когда церковь остатка постигнет со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина, и высота, и уразумеет превосходящее разумение агапы Христову. Вот как бы повеление Бога Божьему народу. Мы должны принять эту любовь, мы должны уразуметь ее, а это может сделать только Господь. И через это, именно эта любовь, которая будет в нас, она вновь перевернет мир перед пришествием Христа. Без такой агапы все наши языки, человеческие и ангельские, все равно, что медь звучащая и кимвал звенящий. Вот поэтому мы и не можем принять послание к Ладикийской церкви. Да, поэтому, почему? Потому что не принята эта любовь, она не понята. Еще что хотелось бы повторить, вот как мы уже говорили, когда мы видим эту любовь, когда мы принимаем эту любовь, а она явлена нам во Христе Иисусе, когда мы принимаем это Евангелие, то есть все то, что Христос сделал для нас, Его жизнь, Его смерть,
Его воскресение, и все, что мы имеем в нем, вот эта любовь, она как бы дает сердечный отклик, да? Так вот, сердечный отклик – это и есть подлинная вера, это и есть подлинная черта веры, обретенной в новозаветнем оправдании по вере. То есть, когда мы принимаем вот это оправдание во Христе Иисусе, избавление от грехов, прощение, оправдание, избавление от власти греха, да, и распятие нашей греховной плоти, нашего греховного ума, то вот она, то есть новозаветное время, новозаветная вера, да, вот именно вот понимание вот этого Евангелия, принятие его, то есть Евангелие – это и есть Божья любовь, да, к нам, явленная через Христа, она и даст вот этот отклик, сердечный отклик. И мы будем иметь вот эту подлинную веру, то есть полное доверие нашему Господу. И еще, агапа есть исполнение закона, Римлянам 13:10. Ничто, кроме любви ко Христу, не является верным мотивом. Да? Мы говорили с вами о мотивах, да, что, ну, как бы, я же хороший, я исполняю заповедь, да, поэтому я должен быть на небе. Или своими силами, там, я делаю добрые дела, поэтому я заслужил небеса. То есть мотивы какие? Даже мотив быть спасенным – это неправильный мотив. Тот, кто принимает Евангелие и понимает любовь агапы, он будет и один единственный мотив иметь. Это как угодить Господу, как прославить Господа. Вы помните, мы говорили с вами о любви Моисея, да, и апостола Павла. Моисей понял и принял эту любовь, когда он сказал, что вычеркни меня из книги жизни. Точно так же, как апостол Павел, он умереть был готов за своих братьев, только бы они были спасены. Вот это есть познание любви Христовой, потому что Учитель Христос отдал свою жизнь за нас. То есть никакого эгоизма, никакого как бы мне выгоду иметь, а полное служение другим вплоть до смерти. Ну и когда мы читаем о Христе, о смерти крестной. Вот какую любовь будут иметь 144 тысячи. Поэтому они будут запечатаны. Единственный мотив – это прославить Господа, прославить Его характер. Даже если они не попадут на небо. Их мотив будет, как прославить Господа. Как показать всей вселенной вот эту любовь Божью. Как открыть вот это Евангелие Божье. И именно вот такую любовь хочет видеть Господь в каждом из нас. И звучит такой призыв, замечательный призыв: да будем мы пленены любовью ко Христу. Любовью Христа. Вот когда мы пленены этой любовью, то нам уже ничего не хочется, как только прославлять нашего Господа и жить во благо другим. Мы говорили, что сильная атака идет именно на вот эту любовь. Сатана, он искажает любовь Божью. И уже с самого начала мы читаем к Ефесской церкви, да, Бог говорит Ефесской церкви: но имея против тебя то, что ты оставил первую любовь агапы. Мы читаем об этом в Откровении 2:4. Агапа стала первой целью его нападения на древнюю церковь. И мы видим, как это слово менялось. Значит, что
произошло? Подменили любовь агапы, подменили эгоцентричной любовью эрос, то есть как альтернатива новозаветной агапы. Для чего? Для того, чтобы заменить подлинную христоцентричную мотивацию эгоцентричной. То есть вот так работает сатана, он подменяет. А подмена любви агапы, она меняет характер Божий. Поэтому так много людей ненавидят Бога и всю вину на Бога сваливают. Потому что с самого начала христианской церкви сатана работал именно над этим. Потом римское католическое богословие, да, оно что сделало? Оно соединило любовь агапы и любовь эрос. Получилось такое смешение, и смешение, которое они назвали харитас. Вот, каритас еще, ну, то есть в переводе оно означает милосердие. И вот это название, вот такая любовь, она тоже создала путаницу. Средневековое представление практически затмило Божью благодать, Божью любовь. Вот с этого момента все церкви без значимого исключения унаследовали эту путанную идею о любви вместе с соблюдением воскресного дня и естественным бессмертием души от средневекового католичества. Практически все церкви пропитаны вот этим ядом неправильного понимания Божьей любви. Вот. Поэтому Богу так тяжело достучаться, понимаете, даже до своего народа. Поэтому он говорит: ты богат, разбогател, ни в чем не имеешь нужды, а не знаешь. Ты не знаешь себя. И когда он говорит: прими, купи у меня, помните, мы с вами говорили, так вот что же он хочет? Он хочет, чтобы мы купили вот эту чистую веру. А вера, она может только действовать любовью, потому что без любви мы никак не проявим веры. Вера не может действовать без любви. Поэтому он говорит: прими мою любовь, настоящую любовь, чистую любовь, любовь агапы. Ну а сейчас мы имеем дело с изощренной подделкой. Учение о естественном бессмертии души – это тот флаг, который предупреждает нас. Здесь вы не найдете подлинного понимания вечного Евангелия о праведности по вере, потому что не может быть правильного представления о новозаветной вере, которая не согласуется с очищением святилища. И мы сегодня утром как раз читали эту главу очищения святилища и понимаем, насколько она важна для нас. Это уникальная истина, и насколько она связана с оправданием по вере, насколько она связана с Евангелием и с новозаветным представлением или как бы с вечным заветом, с обещанием Бога нам. Да? Но проблема в том, что практически все церкви, они приняли эту католическую идею о бессмертии души, несмотря на то, что эти церкви протестантские. Ну и, конечно, спиритизм. Служители популярных церквей не могут успешно сопротивляться спиритизму. Им нечем защитить свои стада от его зловещего влияния. Большая часть горьких плодов спиритизма лежит на совести современных служителей церкви, ибо они попрали истину ногами своими и заменили ее баснями. Они пересказывают с кафедр ту проповедь о бессмертии души, который сатана сказал Еве: нет, не умрете. И люди принимают эту ересь как библейскую истину, но она лежит в самом основании спиритизма. Это цитата Елены Вайт. Так, СЦ это у нас что? Свидетельство для церкви, да, спасибо. Свидетельство для церкви, том 1, страница 344. Вот здесь мы с вами остановились, немножко повторили, да, и давайте пойдем дальше. Ну, с Богом, пусть Господь благословит нас.
Два великих заблуждения, бессмертие души и святость воскресного дня, отдают людей во власть сатаны. В то время как первое из них закладывает основания для спиритизма, второй сближает протестантов с Римом. Мы знаем, да, почему спиритизм, потому что когда говорят о бессмертии души, сатана очень хорошо обманывает людей, особенно когда люди верят в бессмертие души, и он через это приходит к людям в облике их умерших родственников и таким образом обманывает людей. Люди верят, что действительно они не умерли, они живут, что души живут. И это чистый спиритизм. И второе, мы говорили о воскресном дне, это чистое изобретение католиков, это чистое изобретение католической церкви. Они заменили закон Божий, и вместо 4-й заповеди, которая говорит о дне субботнем, они поставили день воскресный, вот, который нигде в Библии мы вообще не видим, не встречаемся, нигде в Библии не говорится о воскресном дне вообще, кроме дня воскресения Иисуса Христа. Так как современный спиритизм больше и глубже научился подражать христианству, то это придает его обольщениям еще большую силу. Сам сатана подстраивается под современные порядки и нравы. Он принимает вид ангела света. Протестанты, отбросив щит истины, также будут обмануты. Католики, протестанты, мирские люди – все окажутся в плену мертвого благочестия. Великая борьба, страница 588. Простота истинного благочестия погребена под традицией. Учение о естественном бессмертии души – это такая ошибка, которой враг обманывает человека. Эта ошибка почти универсальна. Это одно из заблуждений, сфабрикованных в синагоге дьявольской. Один из ядовитых глотков Вавилона. Евангелизм, страница 247. Почему истинная новозаветная любовь не может существовать рядом с этим ядовитым глотком Вавилона? Почему Вавилон не может увидеть креста, увидеть агапы и испытать подлинную новозаветную веру? Почему он не может возвещать истинное Евангелие? Для идеи о естественном бессмертии души неотъемлемо мнение о том, что Христос, умерев на кресте, не принес безграничной жертвы. Он говорит кающемуся разбойнику: «Сегодня мы получим великую награду. Истинно говорю тебе, ныне будешь со мною в раю». Лука 23:43. Да, предполагается, что оба они очутились там в тот же день. Проходя испытания, наш Господь постоянно поддерживался надеждой на награду и утешался уверенностью в том, что на самом деле Он не умрет. Его жертвой были только телесная агония и человеческий позор, и то, и другое временное. Моисей приносил еще большую жертву во имя Израиля, когда просил, чтобы его имя было вычеркнуто из книги жизни. Если Израиль не мог быть прощен, исход 32:32, но в этом популярном представлении полностью самоотверженная природа агапы в Христовой любви аккуратно устраняется. Им движет просто эгоцентрический интерес, или, по крайней мере, надежда на воздаяние, тщательно смешанная
с его любовью. То есть вот мы видим здесь, вот в этой идее заблуждение, которое проникло везде, проникло в нашей церкви, потому что даже в нашей церкви нет правильного понимания этой любви агапы. И, кстати, вот эта книга, о которой говорил наш брат Александр, по-моему, Александр, ой, забыла, как она называется. Вот там вот как раз-таки и пишутся, причем это наша книга, да, но там пишутся вот эти идеи, что Христос на самом деле не умер, что только плоть его умерла, да, как будто вот он пришел, оделся в плоть, плоть умерла, а он на самом деле не умер, что он не переживал такие же испытания, какие мы переживаем, что, ну, он только как бы, то есть он не принял полностью нашу греховную плоть с нашими испытаниями, с нашим желанием вот этой борьбы внутри, закон греха и смерти, который борется внутри постоянно, что как бы у него этого не было. Вот понимаете, вот это вот смешение такое, оно влилось в нашу церковь, и многие идут вот на этом крючке, пойманы на этот крючок. Но это не библейское учение. Вот именно это вызывает вот этот эгоизм, как будто бы, знаете, из-за того, что Христос вот пришел сюда, посмотрите, как рисуется Господь и его характер, да, ну вот потому что Христос взял, ну, принял нашу как бы вот эту кожу, да, пришел сюда, страдал здесь, и вот пошел на крест, за это, написано, да, как бы вот их идея, за это ему должна быть награда. Он должен быть, как бы, ну, как бы, отец должен дать ему награду на небе. Вот это чистое, как бы, эгоцентричное учение. И мы должны, знаете, вот бороться с этим учением, потому что очень многие как бы думают так. И вот это учение ведет к тому, что и люди тоже так же, да, желают за то, что они пришли ко Христу, за то, что они стараются жить праведной жизнью, значит, они заслуживают себе место на небе. Значит, Бог обязательно должен их взять. Вот это полный эгоизм. Потому что, когда мы читаем филиппийцам, давайте мы прочитаем вновь и вновь этот замечательный стих, что значит ум Христов. Филиппийцам 2 глава, с 5 стиха. «Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе», то есть тот же ум. Он, будучи образом Божиим, то есть будучи Богом, да, не почитал хищение быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек, смирил себя, быв послушным даже до смерти и смерти крестной. Вот почему Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени. Потому что он действительно стал человеком. Он действительно перенес все искушения наши. Он действительно отдавал себя, ничего не желая взамен. Он служил людям, и никакого эгоизма в нем не было. Иначе бы он бы не был любовью агапе, который не требует своего. И вот видим, да, как Рим и вот это католическое учение добавило вот этого ложку дегтя в бочку меда, и видим, как уводит Божий народ совершенно в другое направление. От подлинной любви агапы и от подлинного Евангелия, от принятия новозаветней
веры. Если у кого что сказать у вас, вот потому что мы прочитали. Вопросы есть? Тогда мы читаем дальше. Но подлинно библейское представление заключается в том, что жертва Христа была поистине бесконечной и вечной. Умерло не только его человеческое тело, он сам умер тем, что равносильно второй смерти. Смерти без надежды воскресения. Он сам, будучи бесконечным Сыном Божьим, то есть имеется в виду он сам, то есть умер, будучи бесконечным Сыном Божьим. Такая жертва есть мера бесконечной любви, превосходящая меру нашего разумения. Мы своим умом не можем понять, и эту любовь мы будем изучать всю вечность, когда мы будем на небе. И даже то, что Он отдан нам, Он отдан человечеству не на 33 года, а на всю вечность, потому что Он стал человеком на всю вечность, и Он будет человеком всю вечность. Говорит о том, что жертва Его была бесконечная и вечная. И мы тоже с вами об этом говорили. То есть Он не будет таким, каким Он был до перевоплощения. Он утеряет какие-то божественные способности, которые он имел. Но от этого он не остается быть Богом. Но он останется человеком на всю вечность, причем с ранами на руках. Вот какова жертва была Бога. Хотя его действительно поддерживала светлая уверенность в благосклонности Отца до того мига, когда Голгофа облеклась тьмой, его охватил ужас великого мрака. Когда он вскричал: Боже мой, зачем ты оставил меня?» Матфея 27:46. Лицо Отца было полностью скрыто. На него давил полный груз нашей вины. Тогда он потерял видение воскресения и грядущего воздаяния. Мы изучали эту тему, и наш брат Андрей очень хорошо рассказывал эти моменты, и мы еще советовали книги, да, «Христос в псалмах», там тоже автор Финеман, по-моему, он очень хорошо рассказывает эти моменты. Отец был рядом, он был в этом облаке, он был в этой темноте, он скрылся, но грех и святой Бог, это две противоположности. Но настолько вот это груз вины, представляете, да, вина всего человечества за все грехи была на нем. И вот в этот момент он потерял видение, он вот потерял видение воскресения и грядущего воздаяния. Спаситель не мог видеть сквозь двери гробницы. Надежда не говорила ему о том, что он выйдет из гроба победителем или что Отец примет его жертву. Он боялся, что грех настолько отвратителен для Бога, что их разделение будет вечным. Христос чувствовал ту боль, которую ощутит грешник, когда милосердие больше не будет молить за грешный род. «Желание веков», страница 753. Именно эта безмерность Христовой любви затмевается языческо-папским учением о естественном бессмертии. Никакая церковь, придерживающаяся этого представления, не может адекватно оценить крест или проповедовать его с должной силой. Далее, это ложное учение делает невозможным то, чтобы агапе Христова поистине
пленила нас, так как отсутствует ее настоящая реальность. А если извращается таким образом агапе, извращается и вера. И неизбежным становится то, что праведность будет также лишена своего истинного измерения. Из этого не может получиться ничего, кроме неповиновения закону, продолжающихся согрешений, эгоцентричности и теплости. Причем все это будет замаскировано под праведность по вере в кавычках. Есть ли у нас вопросы, есть ли у нас комментарии по прочитанному? Здесь, конечно, очень глубокие, сложные темы, но мы должны понимать, если мы не поймем истинность любви агапы, если мы не поймем глубину любви агапы, характера Божьего через любовь, которую Он явил на кресте, истину о том, в какой плоти пришел Христос, истину о том, о Его страданиях и что Он понес на кресте, истину о том, что Он был стопроцентным человеком и стопроцентным Богом, и примем вот эту смесь, особенно вот это ложное учение языческо-папское, да, вот как написано, о естественном бессмертии души, то мы не сможем, понимаете, выбраться из вот этих сетей, из заблуждений, и мы останемся за дверями святого города Иерусалима. Праведность не будет принята. У нас, по-моему, рука, да? Да, Вера Плюс, пожалуйста. Да, нам легче понять Бога, Его отношение к греху, когда мы видим, что Он относится справедливо, конкретно к греху, а не к человеку. То есть его гнев направлен только на грех, в то время как мы полагаем, что он сразу шмякает нас или как-то наказывает. Весь гнев его направлен, огонь поедающий, именно на грех. Вот легче нам его любить, когда мы видим в нем вот эту черту направленности его, как сказать, ненависти именно к греху, а не к нам. Это вот пришло мне, и мне стало как-то легче. Спасибо, спасибо. Но дело в том, что мы и являемся носителями греха. Да, нам надо представить, что мы есть грех, стопроцентный грех. Вот. Так же, как и Христос. Да, испепеляет не нас, а именно вот этот грех. Вот как-то так вот. Но это духом приходит. И если мы сейчас, когда Он служит во святом святых небесного святилища, не позволим Ему очистить полностью наши сердца от всякого греха и оставим какой-то такой, знаете, любимый грех в себе, то именно этот огонь поедающий и испепелит этот грех, а вместе с ним и нас. Поэтому эта работа сейчас совершается, и нам нужно позволить Ему вытащить всякий грех из нашего сердца, очистить полностью нас, чтобы вот это пророчество, и тогда святилище очистится, и явится праведность вечная, чтобы это пророчество исполнилось в нас, именно в нас. Да, спасибо, спасибо. В то время, как мы думаем, что он сердится на нас. Не на нас, а на грех, которым мы являемся, которым мы живем. Да.
Мы и есть этот грех, конечно, мы рождаемся уже такими. Так вот, значит, мы говорили здесь о том, что понимаете истины, мы должны принять эту любовь, именно Божью любовь. И только это выведет нас из состояния эгоцентричности и теплости, потому что когда он говорит «ты тепл», это и есть как бы, или когда он говорит, что ты говоришь «я богат, разбогател, ни в чем не имея нужды», это и есть состояние эгоцентричности, это и есть состояние самоправедности. Мы думаем, что мы хорошие, когда на самом деле совершенно другая картина. И вот принятие этой, только принятие этой любви агапы выведет нас из состояния теплости. Идем дальше. Таким образом, когда Иоанн говорит, что любовь агапы от Бога, 1 Иоанна 4,7, он имеет в виду, что никакого другого ее источника быть не может. В том любовь агапы, что не мы возлюбили Бога, но Он возлюбил нас и послал Сына Своего в умилостивление за грехи наши. Стих 10. Но мы можем обобщить реальные способы, которыми это умилостивление практически отвергается или, по крайней мере, затушевывается этим популярным ложным учением. Оно, то есть вот это учение ложное, создает недоумение или пробел. Первое. Давайте мы поисследуем. Первое. Отец на самом деле не отдал своего сына, а только одолжил его на время. Это ложное учение. Второе. Его любовь была обусловлена эгоистичным предвкушением награды, как мы и раньше с вами говорили, да? Третье. Он не принес никакой реальной жертвы большей, чем та, которую приходилось приносить многим мученикам, а именно физические страдания. Но его поддерживала надежда большая, чем та, которая была у многих мучеников в момент их смерти. Это тоже ложь, особенно после той цитаты из «Великой борьбы», цитаты Елены Вайт, которую мы прочитали. И еще, кстати, у меня есть тоже хорошая цитата, может быть, на следующем занятии мы прочитаем именно о его страданиях на кресте. Третье. Нет, мы третью прочитали, да? Четвертое. Он не умер на самом деле, а сразу же вступил в состояние сознательного существования в раю. Ну, правильно, если идея их учения о бессмертии души, то, конечно же, она ведет к таким выводам, правда же? И пятое. В лучшем случае любовь, обитавшая в сердце Христа, при таком понимании была синтезом агапы и эроса, идентичным Августиновой харитас, то есть соединение агапы и эроса, да? Основе средневекового католичества. Вот видим, да, что сделал сатана. Мы видим, как он перемешал все, и теперь христианам, да и народу Божьему, да, адвентистам, очень тяжело выпутаться от этого, из этого, выйти из этого. Но нам просто необходимо это сделать, увидеть все заблуждения, выйти из этого, покаяться, принять чистое Евангелие и принять чистую любовь агапы без примеси. Таким образом, крест лишается своей подлинной славы, а новозаветная любовь аннулируется. Поэтому и вера автоматически лишается своего подлинного содержания и становится мертвой, о чем нас предостерегает Иаков. Она не может привести к подлинному послушанию. Страх или забота о личной безопасности остается преобладающим мотивом человеческой души.
Крест не может явить свою подлинную силу, потому что его окутывает таинственная путаница, как горную вершину окутывают облака. Неудивительно, что Христос был обеспокоен началом этого процесса в древней церкви, который привел к великому отступлению. Ты оставил свою первую агапе, свою первую любовь. Откровение 2:4. И как раз-таки, кстати, мы с вами изучаем книгу «Истина для настоящего времени» Алонзо Джонса, и мы видим там это отступление, как этап по этапу, шаг за шагом шло это отступление в церкви, и это привело к малому рогу, да, то, что мы с вами сейчас изучаем. Есть ли у кого что сказать по прочитанному? Ну, давайте мы здесь тогда остановимся с вами, да, и помолимся, поблагодарим Господа за эти уроки. Ну и в следующий раз продолжим. Сделаем себе отметку. Да, Я хотела добавить. пожалуйста. Когда Иисус взял на себя вину, вот в тот момент, ну это я слышала, я не знаю, источник, как бы у отца такой отклик. Кто обидел моего дитя? Вот я не помню, какое дитя, то ли Иисуса, то ли всех этих земных, созданных им, и то ли всего человечества. И вот с таким настроением он как бы и пошел туда, к кресту, в сопровождении. Помните, там видение пророка на колеснице? И он пошел как бы ко кресту, чтобы этот грех в совокупности, который представлял Иисус, испепелить его по своей природе огня, поедающего грех. Ну, такое вот было. Это из псалма одного видно. Я вот не помню, какой псалом. Что ему нужно поглотить этот грех, которым стал Иисус сам. Ну, там духом можно понять все это до конца. Дело в том, что грех будет поглощен в конце, когда тот, кто родил этот грех, в ком он зародился, отец всякого греха, на него будет возложено все грехи, да, все грехи народа Божьего, те, кто покаялись. И вот именно вот этот родоначальник греха, он будет гореть. Вот в этот момент грех будет полностью поглощен огнем. Ну и все, конечно, кто не приняли Христа как своего Спасителя, они не поверили Христу, они будут тоже гореть. Вот будет поглощен огнем этот грех. Но здесь мы читаем, что Христос нес осуждение закона, потому что грех есть согрешающий, тот да умрет. Поэтому, когда мы рождаемся в этот мир, мы рождаемся как бы в этом греховном теле, и мы грешим. И нас закон осуждает на смерть. Вот справедливые требования закона исполнились на кресте, потому что Христос стал вторым Адамом.
Он как бы всех нас в себя воспринял, все наши грехи были на нем. Он как бы вобрал в себя всех нас, и все наши грехи, то есть он взял нас с нашими потрохами. И вот здесь должно исполниться, как бы, он стал грехом, мы читаем, да, он стал грехом. И вот здесь исполнилось справедливое наказание закона. Согрешающий да умрет. И вот он и понес это. Поэтому у нас есть надежда. В нем мы тоже умерли для греха. А в конце, конечно, огонь поглотит родоначальника греха и все, что связано со грехом, и всякий грех. Потому что Бог есть огонь, пожирающий для греха. Для греха. Поэтому там, где есть грех, там будет огонь пожирающий. Ну вот Я так. чуть-чуть, я чуть-чуть как бы приоткрыта, с каким чувством он ко кресту взглянул на крест, чтобы... Каким? Он отвернулся от него, потому что, мы же читаем, он отвернулся от него, потому что Иисус стал грехом. А грех и святой Бог – это два понятия абсолютно противоположные. Не может Бог пребывать там, где грех, и грех не может быть там, где Бог святой. А У так меня как так... Христос, да, так как Христос стал грехом, Бог отвернулся от него, но он был рядом. Он был рядом с ним, он страдал вместе с ним, он умирал вместе с ним. Мы же понимаем, Может, отвернулся, но я про то, с каким чувством вот он направился к кресту, вот эту сторону. Ну, как-то по-разному. Ну, ладно тогда. ну, наверное, да, наверное, мы о разных вещах говорим, но хорошо, хорошо, давайте мы Взаимоотношения к закончим, греху. помолимся. У нас время уже. Дорогой любящий Небесный Отец, Владыка неба и земли, мы так Тебе благодарны за эти истины. Мы так Тебе благодарны, что открываешь нам глубину, открываешь нас вот эту хитрость, которой сатана обволакивает этот мир. И ему удалось обмануть через католическое учение, ему удалось обмануть все протестантские церкви. И это вот учение, такое сплетение хитрое вошло и в наши церкви. Господи дорогой, любящий Небесный Отец, мы благодарим, что Ты нам открываешь эти ереси, и молим и просим Тебя, дорогой Господь, Духом Святым веди, Духом Святым открывай любовь Твою, открывай Твой чудный характер, открывай нам праведность Твою, дай нам облекаться в нее, направляй нас. И мы ж понимаем, Боже, что без Тебя мы не можем делать ничего. Учи нас, и пусть прославится Твое святое имя. Пусть, Господи, Ты полностью отразишься в нас. И пусть печать Твоя будет на нас, чтобы эта тайна исполнилась. Тайна Христос в вас, упование славы. И пусть вечная праведность явится в народе Твоем. И мотив наш да будет прославить Тебя, что бы нам это ни стоило, прославить Твое святое имя. Спасибо, что слышишь наши молитвы, отвечаешь на них, а молитва наша во имя Иисуса. Аминь.